Коли на сході України йде війна, особливо гостро постає питання щодо виховання патріотизму. Про це йтиме мова з учасником параду перемоги, головою методичного об'єднання військових керівників Черкас, учителем військової справи, захист вітчизни Черкаської гімназії номер 9 Олегом Сергійовичем Чернишовим. Коли я закончив служити, значить воєнна служба закінчилася. Я закончив, пошов по стані здоров'я Львовської. Госпиталь. Меня определили, что не годен в мирное время, ограниченный годен в военное время. Вот так, второй степени. Вот так. И я должен был даже, если тревога была, поднималась в Одессу, бежать туда старшим преподавателем в военное училище в Одессе. А я еще все смеялся. Я говорю, все будут бежать с Одессы, а я поеду в Одессу. А все, все Маня будет с Одессы поедет, а я что, ехать должен туда? Ну вот пришел сюда в гражданку поменял Кишинев, где я закончил службу, трехкомнатную квартиру, на Черкассе. Потому что у меня жена украинка, Рита. Вот. Маргарита, Андреевна. Маргарита Андреевна, заслуженный да, лекарь Украины. Да. ну украинка, заслуженный же врач Украины. Да? Спасает всю жизнь, спасает людей. И вас врятувала, uh -huh. вы рассказывали. Вот так. Да. Вот приехал, а я, значит, поменял ей квартиру в Кишиневе трехкомнатную на Черкас. Вот и оказался я в Черкасах. Куда идти? педагогом просто идти, а я же военный человек. И так вы поеднали. Вот. И мне пригласили, наша черкасская освита пригласила меня пойти военным руководителем в одну из школ города Черкас. Но тогда еще, девятая школы, она была восьмилетка, за, школа находилась за Чехов, на Чехова, за Машбудом. Угу. Там. А потом стали строить вот здесь, сейчас на Горького, Котлован копали, и туда пошел. А я в школе интернат уже начал работать военруком. Она школа была не, не как сегодня, больных, вот этот, интернат, а школа тогда детей, одиночек, лишенных материнства. Это, это именно школа, интернат была, то, что, а не вот который сегодня она там. Вот так там меня пригласили работать военруком. И я согласился. А когда девятую школу, Ушов директор командовать, драгун Владими Петрович був вот так, директор, А я був партнером в девятой школі. Історичне джерело патріотизму це формування у підростаючого покоління, любові до рідної землі, мови, народних традицій та культури. Олег Чернишов щиро поділився своїм баченням щодо виховання патріотизму в молоді. Патріотизм це готуватися з такі років. У нас була Орленок, була Зорниця. Мы выезжали в учебно-полевые лагерные сборы, проводили две недели вон в Дахновке. Там была ярмарка когда-то, стояли павильончики, жили в палатках, в павильонах. И полтора месяца, три недели жили там, 15 дней. С полевых кушаней кормили, тактикой занимались. А сегодня мы проводили учебно-полевые лагерные сборы по школам. Что, на стадион пойду окапываться, ребятам показывать, как окопаться, вырыть себе окоп, лежа или там с колен и так далее. А где сегодня психологическая подготовка? Я, я, то, что я закончил Могилевский пединститут, это я педагог. Но я еще был начальником школы сержантского состава. У меня было 12 учебных застав. И я ложился, танков не было, но поддягач, который пушку таскал, гаубицу, я ложился сам, он проходил надо мной, а курсанты стояли и смотрели, как майор лежит и чтобы бросить гранату вот эту деревянную на этот, потому что я учил этому. Окоп. Всякую дрянь туда кладут, поджигаются, и теперь надо идти в атаку, перепрыгивая этот окоп. Солдат, вот курсант военный мой, должен через этот окоп перепрыгнуть, через этот огонь. А дальше стоит кузов автомашины. Каркас натянут, поле-то соляркой, все горит, заскакивай в этот кузов, а на ту сторону выскакивай. Если человек не подготовлен, и ей кинуть на войну, что вы чувствует? Он, он, Шоковый он, стан? Человек для того, чтобы воевать, надо должен быть морально подготовлен, психологически быть подготовленным, физически подготовленным. Вот. И быть еще в руках настоящего командира, который понимает, что такое бой. Воюют не числом, а умением. И когда Ушаков взял Корфу своим флотом, адмирал Ушаков, дворянин, поместный дворянин Тамбовской области, занял Цуворов генералиссимус, воскликнул, ах, как жаль, что я не был при Корфу, хотя бы мичманом. Вот так, самая низкая вот эта морская, не мичман. Он жалел, что он не, генералисимус, генералиссимус, а как, хотя бы мичманом я там был при Корфу, когда брали Корфу. під вот як воюю Олег Чернишов військовий педагог. Він має прекрасні досягнення в гімнастиці, фехтуванні та кінному спорті. Він пройшов Другу світову війну. За його плечима велика школа життя. Я воєнний чоловік. В 17 років я її почав, а сьогодні мені слава Богу за 80 лишнім. А я ще втраю. Та да, да. да, 39 років Я припадаю в 9-й гімназії воєнного діла. Я председатель метод объединения да. военных руководителей города Черкас. Я знаю, что такое военная подготовка, что такое военное дело, что нужно. Вот, вот. Поэтому я всю жизнь военный, от солдата до полковника. Я прошел и сержантом был, и командиром отделения был, и командиром взвода был, и начальником заставы пограничных войска. Мне уже в мирное время в Туркмении стреляли, сбили погон, когда мы ловили нарушителей границы. Я знаю, что такое сегодня, что такое война. Вот так. Что такое война? На войне убивают. Но на 80% жизнь солдата и сержанта зависит от того, кто командует и как. Вот от этого зависит жизнь. Как подготовлены офицеры, как подготовленные генералы, как подготовлено военное командование руководить, потому что они выполняют приказ, а приказ можно выполнить по-разному. Можно положить людей, как я говорил, и выполнить приказ, а можно взять меньшими потерями. Вот так. Меньшими потерями можно выполнить тоже приказ. Но ведь по-разному. А это зависит от много, а это жизни людей. Вот так. Ну, что сказать? Вот я начал я солдатом. И прошел я всю вот эту армейскую жизнь. Я и сегодня. Других, у меня другого нет. У меня есть еще одна, как говорится, увлечение. Я, я родился в станице Медведицкой, в казачьей старинной семье, на Дону. В три года меня дед посадил на лошадку, без седла. Хлестнул ее ногайкой, и она меня вынесла за станицу. Мать кинулась к нему, отец, отстань, убьет, значит, не казак. Если, да. Вот такие нравы, но это же казачьи нравы, это я. Так выховывали там. Да, так выховывали детей, воспитывали, вот прививали им смелость, находчивость. Казак есть казак. А вот мыть помните, пам'ятаєте, как вы маленьким были? Да, да. вот, вот я и при... лошадь я запомнила. <клышко> лошадь пошла, попаслась, травку поела и без седла и без повод я не управляю я держу за гриву и плачу, наплакался. Она меня привезла во двор, при... пришла, мать меня сняла. Казак. Да, казак. И дед же здесь. А бабушка меня отвела на кухню и накормила брусаками с каймаком. А что это такое? Что это такое? Брусаки, это значит, берется тесто, замешивается на меду, держит коржики такие. А каймак, ну, ставится молоко в русскую печку, потом вершок снимается. Вот это и есть брусаки с каймаком. Вот это мне в дело. Заслужил. Заслужил, да, вернулся. Но поскольку в казачьей семье родился, я и попал-то воевать куда первый гвардейский казачий кавалерийский корпус генерала Плеева на первый белорусский фронт. А вы с трех роки уже да, вот кавалерист. Но, да. Вот уже опять на лошади воевал. С пулеметом. В Тащенке не было, бы бричка, стоял на бричке. Тимофеевич у меня был по возрасту 1905 года с двумя орденами Красной Звезды. Вот так. Он был у меня, я хочу сержант, командир расчета пулемета, он меня сынок звал все равно, Тимофеевич вот этот. Вот так. Вот так, значит, было. Бесперечно, мудрость старших завжди знадобиться молодей. И, как показывает жизнь, может порятувати в бою. Когда мы Беларусь освобождали, погиб мой дружок, тоже пулеметчик Левка. Мы заняли село, вышибли немцев, не только мы. Участники нашего фронта, боя вот этого, выбили немцев с этого. А уходя, немцы побили собак постреляли у хозяев, трупы побросали в колодец, собак побросали в этот колодец, чтобы вот это не было. А нам лошадок надо напоить, самим-то тоже водички надо напиться. Мы взяли по два брезентовых ведра и пошли с ним. А фронтовая дорога, войска идут туда, едут, идут, все, узкая дорога. Вот туда, к мосту и пошли, чтобы с речки набрать воды. А я ему говорю, Левка, а чего мы будем идти? Давай вот так между хатами на простец выйдем к речке, она там поворот делает. Ну, берем там воды, чего мы туда к мосту попрем? Мы все равно не скоро доберемся. И идем разговариваем. А там вот атава уже вот такая выросла, травка высокая. Идем разговариваем. А у немцев, сейчас и у нас она есть, ОЗМ-4, есть мина такая, прыгающая лягушка. И у нем, а была у немцев тоже такая, у нас еще не было. Она ставится на растяжку, на проволочку. Кто-то зацепил эту проволочку, или я, или он, мы идем разговариваем. Она в траве не видно, проволочка, и мину саму не видно. Зацепили эту проволочку, проволочка вытягивает чеку, взрыватель срабатывает, мина подпрыгивает вверх на метр пятьдесят и в воздухе рвется. И под этой миной остается мертвое пространство под донышком. Я упал сразу с этими ведрами, а он успел делать три шага и наповал. Изрешетило его вот этими осколками, которые мина когда рвала. Я был контужен, даже мне сейчас, когда операцию делал Пархоменко, Катаракту делал, мне говорили в нашем новом зире, а что у вас было с головой когда-нибудь, что им было? Я говорю, была контузия. Я пришел, Тимофеевич меня спрашивает, без этих ведер, без воды. Он меня спрашивает, сынок, что случилось, что случилось? А я не могу сказать, у меня кажется, что вот так голова. Мина-то разорвалась, над головой меня контузила. Потом пошел, я пришел уже в себя, когда. Сколько горя вот, война принесла. Вот, вот так война. Что на войне главное для людины, яка видстою свою державу? Во-первых, вот простой пример. Когда мы попали в первый бой, в наступление шли, нас трое молодых шли, вот так вот. И старик шел, пожилой уже вояка, который знает опыт войны. Не первый день воевал вот этот пожилой дядька. Это наш отец, может быть, дед. Он, ну, скорее отец, потому что не совсем еще старый. Нас накрыли, немцы накрыли со своих пушек артиллерийским обстрелом, огнем. Разрывается снаряд. Воронка дымит еще. Старик раз и плюхнулся в эту воронку. А мы думаем, вот эти три молодых, ха, дурак старый, из ума выжившие, сейчас же грязный будет. Мы про это думали. Но в эту же воронку, с этой пушки, которая выпустила этот снаряд, больше суда в жизни второй снаряд суда с этого прицела, с этой же пушки, с этого же места. В эту воронку уже снаряд не падает, потому что пушка сделала откат. Вот с чем справа. Вот, от, отдача после выстрела, она, хотя у нее станет, здесь вот так, она сместилась пушкой. На Венере твоей мудрости. А это мудрость. А мы-то не знали, пацаны, 17-летние, мы-то этого не видели. Мы боялись, когда немец над головой сбрасывал бомбу, вот так, мы дрожали, Ага, она оторвалась, сейчас все, погибнем. Но а так еще рубить было? А что, мы же не знали, что делать. Все, погибнем. А она взорвалась, вон там, далеко за спиной. Ведь мы же в трамвае с вами едем или в троллейбусе. Он останавливается, все куда летят? Вперед. Самолет-то летит, и, и бомбу, которую он сбросил, она летит вот так, головным взрывателем, сюда ко дну, чтобы удариться. Она может 10 километров лететь, пока преграду не встретит, она не разорвется в воздухе нужна преграда ударного действия. Вот так. Так же, как минометы вот эти стреляют сегодня от АТО. Надо тоже знать, что мину выпустили, она вот так вот и показывает нам только стабилизаторы, вот эти перышки, которые от нее остались. Она головным взрывателем взрывается. И артиллерийский снаряд взрывается вот так. И мина взрывается. Но если вон там он, немец, сбросил бомбу, то значит это наша может. Потому что она сохраняет скорость этого самолета. А если под тобой, это опыт приобретается войной, боевыми действиями. И когда вот я сидел вот в этом кабинете, и постучали мне, выходит Таргоненко, вот и вам и говорю фамилия. Заходит мой ученик Таргоненко, которого я учил. Афганец. Вот, в камуфляже, с орденом, все, как и есть. Выходит, вот, Таргоненко, садись. Олег Сергеевич, выйдите в кабинет. А что такое? Ну, выйдите в кабинет. Ну, что случилось? Ну, я вас очень... Ну, хорошо. Я выхожу в кабинет, пять человек стоят на коленях. Ага. В камуфляже две медали. У этого медаль за отвагу, у этого медаль за отвагу. В камуфляже, во всем. Вот так вот. В Панамах в этих, в которых они воевали. Ребята, встаньте, вы что стоите? Они говорят, Алексей Сергеевич, вы видите, что мы не трусы? Вот так. Но «Ну, мы афганцы. Мы воевали в Афганистане. У меня есть, где они в бронежилетах с пушками, с пулеметами там пришли только с, там тоже только пришли с операции. Вот эти же ребята, которые я вам говорю. Я говорю, ребята, встаньте, Олег Сергеевич, мы же не трусы. Но мы живые возвратились с Афгана. Это вы спасли нам жизнь. Чему вас когда-то научили, когда вы воевали, тому учили вы нас. Вот так вот. И мы живыми остались, а мы не трусы. И когда они мне сказали, как Газманов поет, господа офицеры, возвратившись с матерям сыновей, вот вы нас с матерям и возвратили. То, что меня учила жизнь, когда я смеялся над стариком, а потом уже понял, что это такое. И когда мы форсировали речку в Белоруссии, Шухотшу, нам была поставлена задача. Какая задача? Немцы за речкой на высоте. Речка метров, может быть... Сто вот так вот, вот так где-то, можно чуть побольше, вот так. У меня пулемет. Максим, как у Чапаева был, я хоть и не, не Анка, но ну, пулеметчик Максима. 12 коробок у меня лент. Вечером мы кушаем, едим, подходит, пришел парень. Ага, кто тут это, командир этого расчета? Я говорю, я первый номер. Я к тебе вторым, а у меня второго номера нет, а утром наступать. Я к тебе вторым номером пришел. Ну, садись с нами, а мы уже не сели. Хозяйка нам кашу наварила. Левка, как ее зовут? Левка. Садись с нами. Все, покушали мы, сняли у хозяйки браму, ворота, одну половинку, они деревянные. На лодке же попадет Свеча. пуля и утонет. Свеча. А ворот не утонут. И мы этот, оттащили эти ворота на берег туда приготовили, чтобы утром поставить на них пулемет и переправиться на ту сторону. Была поставлена задача не попустить, а там высота, на которой немцы обороняются перед речкой, потом лощина, а там дальше лес был. И на, на там были немцы, там в лесу, на, край, на пушке леса. Чтобы не подошли немцы сюда на эту высоту, когда наши начнут форсировать эту речку, нам задача была тремя расчетами перекрыть вот эту расщину вот этими расчетами. И мы, еще темно, пускает немец ракеты, постреливает, поставили, я с левой стороны сняли, сапоги поставил сюда, автомат положил сюда, легко с правой стороны, сами в обмундировании, пулемет там, патроны там, и стали переправляться. Тихонько переправляемся, толкаем этот плот на ту сторону. Нас течет. Ударился плот о берег. Значит, что? Ударился. Значит, что? Берег. стал вот так воды. Я говорю, давай снимать. глянула его нет. Или он утонул, и его убил. А может, он вернулся. Я сегодня не знаю. Вот откуда он, чего он. И я стал, вытащил пулемет на берег, стал коробки вот на берег. Два расчета левее меня тоже. Ну, короче говоря, мы перекрыли этими тремя расчетами эту лощину. И ждем, когда наши начнут форсировать туречку. речку. Вот так. И что будет дальше? Мы пока не стреляем. Подготовил пулемет и лежу. Вот так. Чуть стало светать, наши стали форсировать. Ракета появилась, наши стали переправляться через эту речку. С высоты ударили немцы по этим, которые форсируют, переправляются туда. Вот так. А с, от того леса, вот что и предусмотрел командир-то, что перекрыть лощину, вот мы и перекрыли Перекрыть лощину. Стали немцы, может быть, сколько их, мы их не считали через эту лощину бежать оттуда на высоту сюда. И мы с трех расчетов ударили. Кого убили, сколько убили. Они развернулись и назад туда, к лесу. Мы перестали стрелять-то некого больше. Сколько там убитых, раненых, мы не знаем. Мы замолчали, они снова через эту лощину на эту высоту. Мы снова ударили. И три раза мы успели вот этих, сколько там мы положили, их не знаем. И нас накрыли минометным огнем, то, что делается сегодня там вот, его говорят, что 120-миллиметровый, 82-миллиметровый миномет и так далее. Вот эти мины летят. И нас накрыли этими минами. Тоже с минометом, с той опушки леса. Я, а я один, второго номера нет. Я снял щит, а он бронированный, положил себе вот так на голову и лежу. А там два вот таких рычага помогали. А те два расчета попадает мина под расчет я только увидел, что колеса вот так полетели и погибли, погиб расчет. Погибли эти два расчета, я был ранен и попал в медсанбат. Вот за это я и ребятам и рассказывал в Оршанце, вот на день пограничника. Я пришел, я говорю, ребят, давайте я расскажу, как я вот это получил, вот этот орган. Потому что со мной был еще один полковник. Он начал, рассказывать ну, в масштабах дивизии, там фронтов упоминает маршалов, а разве этим? курсантам Сейчас интересно, это, курсантам интересно было, что за что же этот все-таки полковник получил вот этот первый орден Красной Звезды? И вот я ему рассказал вот эту вот этот бой, за что меня и наградили орденом Красной Звезды, вот за этот бой. И 8 августа 44 -го года мы вышли на старую государственную границу с Польшей наш становился первый Белорусский фронт. А поскольку Рокоссовский был поляк, значит, и было предоставлено право. И фронт остановился, стали готовиться впервые переходить государственную границу. Вот так. Приехал с Москвы, с военного московского училища, старший лейтенант Романенко, отобрал нас 25 человек и увез в московское кавалерийское училище, в Хамовнике. Вот есть такое в Хамовниках Москвы. Да, там недалеко где-то дом, домик стоит в переулке. <coughs> вот. Толстого. Переулок Толстого, Льва Толстого. А дальше Академия имени Фрунзе. Вот здесь приехали сюда, в это училище. И здесь вот в этом параде, да, было объявлено, что будет парад победы 24 іюня було прийнято рішення ЦК. А нині йдеться кровопролитна війна за звільнення України. Важко повірити в те, що сталося. Україна переможе, це справедлива визвольна війна. І як важливо, щоб ті українські захисники, які йдуть боротися за свою країну, проходили військову підготовку, організовану на найвищому рівні, і щоб їхні керівники були мудрими професіоналами. От як же? Они же не подготовленные военно. Даже вот эти командиры, которые сегодня... Я своих ребятам рассказываю. Я говорю, ребята, вот два комбата. Надо взять высоту вот эту, приказ. И этому комбату тоже взять высоту, приказ. Этот поднимался семь раз в атаку, пол батальона положил, взял высоту. Выполнил приказ, получил даже орден. А этот хлопец, который с левой стороны брал высоту, тоже комбат, он обошел ее с тыла, ударил из фланга. Потерял 17 человек, и тоже выполнил приказ. Вот как надо командовать. Треба думать. Вот как надо командовать сегодня людьми. Вот этот капитан нас везет в Варшанец сюда. Только приехал, говорит, ночью приехал, оттуда приехал, да, от его, наш прикордонник. Я, мы, говорит, шли на марш, и нас расстреляли. В стреляли. расстреляли. Я когда выступаю перед ребятами, я знаю, что такое война. Но когда перед тобой открытый враг, немец мне стрелял прямо в каску. Вот сюда ударилась пуля и срикошетила. Я ударилася в вбив. Пам'ятає Олег Сергійович, кожен прожитий день на війні і болять йому втрати товаришів. А могло б інакше бути їхнє життя можна було б порятувати. Про це розповідає своїм учням в школі. А серед його вихованців є афганці – учасники АТО. Серед ваших випускників є учасники АТО, учасники війни Єсь, на сході України. Є, Вот є. я горп'є я Вот Петя приїжджав, який говорив. Так, есть ребята, да. С ними застречалась после того, вот. как они сюда поверталась. Ну, вся, вся беда в том, что в свое время Наполеона спросили, вы великий полководец. Что вам нужно для того, чтобы победить? Он говорил, деньги. Первое условие. Второе условие, деньги. Третье условие, деньги. А мы все, сколько, в каком положении мы начали войну? войну сейчас, вот здесь вот его, который сегодня ребята воюют и все остальные. У нас же техника ставь, допотопная, оружие старое. Вот так. Только сегодня стали появляться новые образцы с приходом нового президента, стали появляться вот это новые власти, стали появляться сейчас новое уже оружие, появляться. Вот так бронежилеты появились и так далее. А то же какая армия это была? Но все равно военная подготовка была в каждой школе. Была Возьмем наш сегодняшний дом пионеров, который был около рынка, и сегодня он существует. Ведь какие там были секции. Там и летчики готовили, и этих готовили, девочки медиков готовили. Была игра «Зорница», была игра «Орленок». Мы выезжали в учебно-полевые лагерные сборы, по две недели там находились. Да, военный руководитель обязан был приходить, проводить занятия в военной форме. Офицер должен был прийти в военной форме. Нам за 50% шили эту форму. И мы, по подчинялся непосредственно директору школы. Вот сейчас ребята приезжают, они прошли через это. А я через что? Я от Гомеля до Бреста прошел, пропахал со своим Максимом, имея вот здесь три, два треугольника. Потому что не было еще погон тогда. А пропахал же. А что я в стихах написал своих? Солдат на позе пропахал по всей Европе. И он спас от ужасов коричневой чумы. Поляки, чехи, венгрии и болгары. Кем стали бы вы? Кем стали, если бы не мы? А что теперь? Все стало уже в прошлом. Давно уже закончилась война. Забыты подвиги, забыто море крови. А на базарах продаются ордена, даже у нас в Черкасах, правильно я говорю? Звычайно. Для них теперь Европа стала просто раем. Теперь в Европу мы идем не воевать. В Європу ми йдемо, щоб на них трудиться. А нектори навіть є додихати. Правильно я говорю? Вот як ми воевали. у найтяжчі часи. Патріоти мають вистояти та врятувати Україну. Українці хочуть миру, але готові до захисту своєї держави від ворогів. А почуття патріотизму на заході і сході України нічим не відрізняється. Для щастя будь-якої порядної людини необхідно мати вітчизну, якою можна пишатися.